И ты вдохнул что-то, не пойму. М? Ой, почему? Что это такое с нами? Джекушка, ну что ты такого нюхнул-то, а? Шерсть попала. То ли икай, то ли чихай, то ли одновременно и то, и другое понять не могу. М? Ну, малый. Ой, ты мой сладкий. Я первый раз слышу, чтобы так чихали. Ой, ты, боже мой. Явно что-то в нос попало. Что-то нанюхал неудачно. Жопка толстая.